В этом году царствие тогда празднует добротной лет первой обороны. И за памятником два якоря черных, это якорь с Именно здесь происходило в 1905 году первое революционное восстание. Восстание пишет Куприн, а его возглавил Шмидт. Куприна сказала. И слева также, ребята, Приморский бульвар. Марочка, это мостик Ребята. в строится влюбленное загадывает желание. Приморский бульвар носит на разрушенной Николаевской батареи, которая была самая большая на ней в городской Петербурге, но эту батарею сорвали французы. Долгое время здесь были непроходимые места, а потом вот Приморский бульвар, вот села. Здесь солнечные часы, на Приморском бульваре даже есть сцена, где пел Шаляпин, а справа выход 20 открытое море. Эти воды охранялись строго, там дежурили обученные дефины. А сейчас времена деревьев прошли, все открыто. Если мы выйдем от этой моря, направо пойдем будем в Лепатуре, налево будем в Ялте, а прямо пойдем, выйдем в ворота, будем завтра в Стамбуле с вами. Но мы в Стамбул не пойдем, топлива нам не хватит. А если хотите в Стамбул, просите велосипед капитана. И мы с вами входим в воды артиллерийской бухты. А бухта звучит как выстрел. Располагались раньше здесь артиллерийские склады, пороховые бочки, деловой двор. Сегодня здесь в этой бухте вот слева мы видим аквариум с первым в России на набережной Корнилова. А справа мы видим мы с Рустайной, где люди купаются. Есть предположение, где воды хрустальными назвала Екатерина Великая. Здесь была самая чистая вода. В ее времена здесь располагались ее купальни. Четвертый городской пляж справа называется хрустальный. И высокий памятник штыки пару. Давно уже закончен жаркий бой. А там, где севастопольцы сражались, над бухтой изумрудно-голубой, под звездным небом, белый штыки парус. Памятнику этому посвящали стихи, города давали звание город-герой. Штыки символизирует единство военно-морских сил и сухопутных, и мы с вами водок артиллерийской бухты. Слева мы видим красивое здание детской юности, детство творчества. Это здание построено 1914 года. Слева впереди наш театр Лачарского. На крыше театра бесполезно обойти от искусства. Но театры и э, постановки идут у нас не только в театрах, но и под открытым небом Херсонесса. Там есть самки Так что побывайте на руинах Герсонесса. Я примерно вам показала, за нашим отбоком, где Владимирский собор, там Херсонес, Таврический, это историко-археологический заповедник. Да, он занесен на решение ЮНЕСКО, что самый выдающийся памятник мировой культуры. И Херсонес по праву считается одной из лучших достопримечательностей Крыма. Миру открыли город на протяжении многих веков. Это был крупный политический, экономический и культурный центр. Северного и Черноморья. Ребята, а мы у в с вами. Она доятная, без множества ресторанчиков. Ее можно обойти и оказаться здесь справа на пляже Крустайном. Здесь вот ресторанчики вечером играет музыка. Наше морское путешествие подошло к концу. А я вам желаю прекрасного настроения. От того, чтобы быть в прекрасном настроении, я великим мужеством зову. Спасибо огромное за ваше внимание за то, что вы к нам пришли, прослушая нас до полной швартовки. Пожалуйста, не покидайте своих мест. Спасибо за внимание. Вот мы будем вас высаживать впереди. Там набережная Федота Клокачева. А уже слева набережная Таранилова Владимира Николаевича. В этой бухте две набережные наших адмиралов.